Всем привет! С вами Верфокс. Это мое первое видео. И в этом видео мы будем готовить фруктовый салат из йогуртовой заправки. Для этого нам понадобится киви, яблоко, консервированный ананас. Ну, также можно для украшений использовать мандарины, гранат, либо же изюм. В качестве заправки у нас йогурт без сахара. Обязательно без сахара должен быть. Приступаем к готовке. Порезать желательно бы кубиком. Но каждый пусть смотрит, как ему удобно. Отправляемся теперь йогуртом. Йогурта. Перемешиваем все это. Так, дальше. Берем тарелочку и выкладываем красивую порцию. Дальше украшаем гранатом. Получаем блюдо. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал.